Небольшой лайфхак, если у вас скрипит лента типа Свемы, Славича, Тасма, есть один интересный секрет, как ее нормально использовать. Для этого нам понадобится вот такая вот штука. И немножко держим ленту, даем ей насытиться парами воды, потому что с этими лентами есть одна проблема: они просто все пересохли. То есть проблема смазки. И начинает скрипеть стирающие головки сразу на них. Вот это особенно это сейчас заметно, пока холода и недостаточно влажность в помещениях. После этого все пишется на ура.